каждым годом популярность такого олимпийского вида спорта, как вольная борьба, в нашем городе растет. Благодаря активной работе руководителей и тренеров клуба «Лев», все больше мальчишек приходит в секцию борьбы и мечтает вырасти настоящими чемпионами. Проверить свои возможности и силы юные атлеты могут, принимая участие в соревнованиях, одно из которых, посвященное защитникам Отечества, состоялось в городском дворце спорта. Проходит у нас открытый чемпионат города Бердянска по вольной борьбе среди юношей. 2002 и младше. Это первые такие соревнования, которые как бы мы подсоединили даже самые младшие наши воспитанники, которые приходили с сентября, как бы, чтобы они дома смогли определить места и кто, узнать, кто из них лучше. Ну и так бы, как бы для поддержки и рекламы нашего вида спорта проводятся эти соревнования. Приехал Приморск, он поддержал здесь, он поближе. Вот поэтому и нашей команды. В течение нескольких часов около 100 юных спортсменов от 6 до 15 лет из Приморска и Бердянска определяли сильнейших в 16 категориях. Наибольшее количество участников первенства Бердянска составляли ребята младшей возрастной категории до 9 лет. Несмотря на свой юный возраст, многие из них уже не раз принимали участие в областных и городских первенствах. Я занимаюсь четвертый год. Нравится, она мне нравится, и это полезный вид спорта. Буду дальше заниматься борьбой и хочу стать чемпион по олимпийским. Я занимаюсь борьбой уже год, начинаю второй. У меня уже есть два первых места и одно второе. Ездил в такмаг. Мне нравится борьба, потому что всегда можно выиграть и порадоваться. Я хочу дальше заниматься борьбой и стать олимпийским чемпионом. Атлеты приложили немало усилий, чтобы хорошими результатами порадовать своих болельщиков. Несмотря на то, что не всем удалось стать призерами первенства, проигравших в этот день не было. Лучшие результаты среди спортсменов младшей группы показали Данил Пономаренко, Артем Артюшев, Валентин Кузьменко, Богдан Расихин, Владислав Жовнарчук, а также Богдан и Матвей Максимчук. Среди спортсменов старшей группы стоит отметить выступления Артема Скибы, Андрея Белоусова, Ярослава Лесняка, Никиты Чулакова, Евгения Скоробогатько и Игоря Бондаренко. Следующими соревнованиями для бердянских борцов станут всеукраинские турниры в Полтаве и во Львове, которые состоятся в конце февраля.